Всем привет! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня приготовим невероятно вкусное домашнее овсяное печенье, классическое и с добавками. Мне очень нравится этот рецепт, я часто им пользуюсь, поэтому охотно поделюсь им с вами. И в конце видео по традиции оригинальный и простой способ декора. Для приготовления печенья нам понадобится 150 граммов овсяных хлопьев, 200 граммов пшеничной муки, 200 граммов сахара, 1 куриное яйцо, пол чайной ложки соды, щепотка соли, 1,5 чайной ложки корицы, 75 граммов густого яблочного повидла, 100 граммов мягкого сливочного масла и 35 граммов теплого молока. В удобной емкости смешиваем мягкое сливочное масло и сахар. Белый сахар можно заменить коричневым, печенье от этого будет только вкуснее. Добавляем яблочное повидло. Его также можно заменить на сырые, натертые на мелкой терке яблоки. Добавляем яйцо и перемешиваем. Овсяные хлопья измельчаем до очень мелкого состояния, можно даже в муку. Мелкий помол обеспечит хорошую структуру теста, и готовое печенье не будет бугристым. Добавляем к основной массе и хорошо перемешиваем. Добавляем молоко и в самом конце просеянную муку и специи. Пока вы наблюдаете за процессом, буду рассказывать вам интересные факты об овсяном печенье. Родиной овсяного печенья является Шотландия. В ее прохладном и влажном климате неприхотливый овес рос лучше, чем другие зерновые, поэтому его широко использовали в кулинарии. Прообразом овсяного печенья были пресные овсяные лепешки, которые заменяли хлеб, а с добавлением ягод – пироги. Подтверждение этому можно встретить в шотландском фольклоре, сказках и легендах. Самая яркая из них – это сказка про крошку-лепешку. Она является шотландской версией, аналогом всем известной сказки про Колобка. Тесто готово, можно убрать его в холод, а можно сразу поделить на порции и выпекать. Тесто получается очень приятное, маслянистое и едва липковатое. Я делю его на порции по 35 грамм. В готовом виде для меня это печенье имеет оптимальный размер. Я сделаю 6 печений без добавок, классических, чтобы показать, как оно будет выглядеть. А остальное тесто поделю на 2 части и добавлю разные начинки. Это будет 55 граммов термостабильных шоколадных дропсов и 55 граммов изюма. А вторая начинка – это 100 граммов измельченных жареных грецких орехов. Изюм я предварительно запарила и высушила, а также его измельчила, так как в измельченном виде он не выпрыгивает из печенья. Также изюм можно заменить на вяленую вишню, клюкву, курагу или добавить цедру апельсина, но опять же таки в измельченном виде, а не натертой на терке. Из орехов в овсяном печенье мне больше всего нравятся грецкие орехи, на мой взгляд они самые ароматные. Первое овсяное печенье было пресным и не сладким, а вот первое сдобное печенье появилось во времена Первой мировой войны в Австралии и Новой Зеландии. Его готовили в качестве провизии для солдат, так как оно имело в своем составе большое количество углеводов и обладало долгим сроком хранения. Оно так и называлось – печенье солдат, и только позже его переименовали в печенье Анзак. Это название сохранилось и до сих пор, защищено законом и считается национальным печеньем Австралии. Чтобы все печенье было одинаковым, также делю его на порции по 35 грамм. Если есть небольшой остаток, добавляем его к ореховому тесту. Ореховое печенье получается немного суше, чем 2 предыдущих варианта, так как орехи тянут на себя влагу в тесте, так что учитывайте этот факт.
Всего получилось 30 штук печенья, 6 классических, 24 с добавками и одно маленькое. Выпекаю на тефлоновом коврике, раскладываю по 9 штук на противне, так как печенье увеличивается в диаметре приблизительно на 2 см каждое. Теперь печенье надо расплюснуть до 4-4,5 см в диаметре и можно отправлять в духовку. Выпекаем при температуре 180 градусов на среднем уровне в течение 15-18 минут до золотистого цвета. Горячее печенье будет мягким. Выкладываем его на решетку для того, чтобы оно остыло и затвердело. Немного магии овсяного печенья. Все печенье получилось одинаковое и по весу, и по размеру. Диаметр готового печенья 6,5 см. Снаружи печенье имеет твердую корочку, внутри мягкое и рассыпчатое, невероятно ароматное и вкусное. Отлично дополняют и улучшают вкус различные добавки в виде шоколада и сухофруктов. Кстати, популярная вариация печенья с кусочками шоколада возникла благодаря кулинарным экспериментам американской изобретательницы Рут Уэйкфилд. Хранить овсяное печенье необходимо в герметичной упаковке. Срок хранения домашнего овсяного печенья не больше 2 недель. Классическое печенье я решила украсить. Для этого мне понадобятся цветные конфетки по типу M&M's, сахарные глазки и растопленный шоколад. Крепим на шоколад носик и глазки и рисуем шоколадные рожки. Идея такого оформления не моя, но мне она показалась очень удачной, подходящей и яркой. Всего лишь несколько таких забавных печенюшек способны существенно украсить любую подарочную коробку со сладостями. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на мой канал. Если видео вам понравилось, ставьте лайки, делитесь рецептом с друзьями. Если остались вопросы, пишите их в комментариях. До встречи в новом видео.